Привет всем, с вами я, Настя. сегодня я вам покажу моду. Я буду вам говорить, яркие цвета, не яркие цветы, какие подойдут там для встреч, там, в кафе сходить, погулять на улице. И сейчас вы все это увидите. На примере вот таком. Вот таком мы можем найти на вечеринку, на праздник Но на праздник советую мне на день рождения, не на пойдете так. Ну, все буду смотреть только на вас. Ну, именинница или ими, ну, обидятся. Вот. Ну, и также на вечеринку в таком стиле можно идти. Он будет придавать. У меня, у меня вот здесь эту тяжку, потом вот вытяжка, потому что деталь, она у вот, меня спускается немножко. Можно вам и такой, и, ну, и по колено, э, вот чтобы, вот до сюда вот. Потому что если дальше, ну оно будет очень такой. ну карнавальная, можно сказать. А можно вот такие носить, это для вечеринки, для праздников всяких. Вот это да, вот это подойдет. Прическу тоже вот можно на бок сделать, как у меня. А сейчас второй шаг. Ну а в таком более стиле он, ну, конечно же, он чуть-чуть ну, подлиннейший у меня, но ну, ходить в школу, если вам не запрещают Вот так тут ходить Вон там сзади на замочке вот. вот здесь вот простенько Сильно-белую Думаю, ничего яркого нету В школу можно ходить Я, например, я, например хожу в школе вот. Ну, и также же можно на праздники Вот Ну, и на все такое разное Вот Сейчас третий шаг ну а на примере так, в шортиках коротеньких, такой, в такой футболочке, можно пойти и погулять. Когда лето, ну, когда очень жарко. В таком варианте можно. Ну и дома, конечно же, так можно ходить. Взять какую-то, кор... э, не с длинным рукавом, а одеть кофту, ну и также гулять. Это был на сегодня последний мой шаг. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем пока!